Майстриня Мария Гаращенко у нас в студии. Сегодня будем готовиться до Великодня. Доброго дня, Маша. Доброго дня, Даша. Покажите, какую красоту будем делать. Сегодня мы будем делать вот такую вот винтажную открыточку, пасхальную, в форме яйца. Очень символично. У техники есть Так. А, эту открытку можно, в принципе, сделать с нашими детками. Я даю идею, а как вы ее реализуете, это уже ваше желание. А нам понадобится лист белого акварельного картона. То есть, либо же любой картон плотный, мы вырезаем вот такую вот заготовочку яичка нашего. То есть, я уже подготовила, вырезала, чтобы не тратить время. Наша ластевочка будет с двух боков, так? Да, Она мы ее открываем. Да, конечно. То есть, вовнутрь можно будет написать какие-то пожелания, теплые слова. А также нам понадобится вот такая вот заготовочка и вторая заготовочка цветной бумаги. А, то есть, для чего это нам надо? Мы вот так их наложим друг на друга. Это будет более объемная, более сложная композиция. То есть человек, в принципе, не поймет, не знаю, что тут произошло, но открытка будет более законченная, более богата выглядеть. То есть что мы сейчас делаем? Мы будем сейчас старину создавать. Старить нашу бумагу. Старить мы будем бумагу при помощи ножниц и просто вот таким вот образом Але обережненько, щоб не пошкодити. Щоб не порвати, да. так. Тобто кінци... Щоб вони були трошечки нерівні. Так, да, как трохи немножко Такий ефект старини. У нас стиль винтаж, і тому хочеться каких-то. Але в принципі ми можемо використовувати будь-які кольори і комбінувати, як. Да, можно не обязательно это как бы составить. Если мы делаем здесь, мы можем просто вырезать как бы нашу заготовочку и приклеить. То есть я как бы показываю более усложненный вариант. То есть вот, надеюсь, видно, что такие углы они становятся как бы, немножко рваные, неровные. То есть это придает и, ну, вот, сложность открытки. Вот так мы вот. Немного, то есть особо немножко помять их, то есть, чтобы оно его... было. Теперь мы возьмем нашу подушечку для чернил и затонируем, то есть для создания объема. Вот можно посмотреть, как оно выглядит. Какого у нас черная? А коричневая у нас чернила, вот она вот дает объем, более объемная становится заготовка. Вот видно, что мы прокрашиваем. В принципе, можно это сделать розчином кавачей. Да, можно кофе то есть, потонировать. Единственное, что кофе, конечно, надо будет дать, чтобы у нас высохло. С другой стороны, будет запах после <рек> Тоже интересно. Возможно, там покупать. больше, меньше, в зависимости от наших желаний. Экспериментуем. Да. То есть вот она стала более такой объемной. Под старину. Все закроем нашу чернику положим нам понадобится клей. То есть я использую клей глобус, либо же это может быть момент кристалл. Это не ПВА клей, потому что ПВА клей, как знают скраб мастерицы, он ведет бумагу и не совсем подходит. Для детского творчества, в принципе, подойдет любой клей-карандаш. Главное не ПВА, а купить клей-карандаш, и клеем карандашом можно, в принципе, все это приклеить. То есть я беру и клею на супер клей. Склеиваем Да, дві заклеїмо дуже там, гарний малюнок з одного боку. Да, бумага двухсторонняя, но ну, красота требує жертв. А для чого робиться двостороння бумага? Для того, щоб ми могли комбінувати при бажанні. Тобто, якщо ми робимо... делаем, то в принципе, вот моя, мой петушок это со второй стороны он идет. То есть я його вирізала і ми його також будемо використовувати. Приклеиваем, вот. наши заготовки трошечки резнятся. По размеру, да. да. По то по есть, есть, разница где-то по размеру около, ну не знаю, там 2-3 мм. Можно чуть больше взять. То есть, по по вашему желанию. То есть, вот такое вот у нас трошечка выглядает. Да. Оно дает более как бы объем. То есть, если мы просто приклеим одно на другое, то есть, как-то оно ну, будет не очень. Что мы теперь делаем? Я беру вот нашего петушка замечательного и по контуру вырезаем. То есть это не обязательно может быть петушок, это не обязательно могут быть краб бумага, это может быть какая-то распечатка на принтере, распечатать вот то ангелочка, зайчика, как бы вырезать вместе с детьми. И просто я его по контуру сейчас вырезаю. Будь картинку можно туда приклеить. Да, то есть по желанию. А, да, продается скраб бумага со специальными мотивами, которые уже не надо морочить голову себе. То есть уже готово за нас, и мы их компонуем. Можно же как бы... Пофантазовать, знаете, да. малюнок, раздруковать, можно да. при желании. Да, можно нарисовать какую-то картинку при желании, то есть и приклеить. То есть, все в зависимости от того, с кем вы делаете, для чего вы это делаете. То есть... И кому готовим подарок. Да. То есть, если это детское творчество, то, соответственно, можно вообще из подручных материалов просто взять за идею что то снова интересную яичко вырезать. Я думаю, деткам будет очень интересно своими руками сделать вот такой вот подарок дедушкам, бабушкам. Подарок своими руками зажды, наиприемнейший. Да, актуальный. Пивник готовый. Да, пивника мы тоже тонируем, то есть. Тонировка, объясняю, просто оно реально дает более интересный эффект. То есть, если без тонировки, без вот этих чернилок, оно будет не так смотреться и разница, ну, зрительно будет ощутима. Если поставить две открыточки, просто открытка будет более сложная, более профессиональная. То есть вот, ну, наверное, не особо видно, но на камеру, но так оно на самом деле видно, что мы затонировали. Теперь подберем декор то есть в нашем случае тут у нас используется вязаный цветочек, я связала, сизалька, цветочки бумажные, скелетированный листочек, под низом у нас кусочек идет мешковины. То есть теперь мы это все подберем, положим первый слой, то есть то, что под петушком. З першого погляду і не сказати, що так багато матеріалів використано, щось у нас сховалося всерединку, але Маліки. це все це, так, дає такий об'єм. Об'єм, да, да, да. так, тобто дає сложність, їм нажність композиції. Тобто для початку ми візьмемо нашу сізаль. І от таким от образом, як то хаотично. Це для того, щоб півник був об'ємний також. Mm, да, в, в Гніздочки, можна сказати, сидіть. Тобто і я склею. просто все, ну, как-то... Просто приклеим. Да, ну, ну неважно, то есть место как-то ориентировочно. Мы продумали его, приклеим. немножко торчит, то, что торчит, и все нужно снимать. Можно и дрезать, да? то есть если он сильно у нас волосатый, что такое гнездышко. Можно туда не только пилинка посадить, а еще ему пару. Да, можно <laughs> курочка а, теперь нам надо взять вот я кусочек мешковины взяла mm, то есть тут оно особо его не видно но на самом деле то есть, если рассматривать видно вот эти сложные элементы так оно выглядывает все играет то есть ну вот по размеру наши заготовочки мы определили вот так вот приложили как оно будет примерно ну, где-то здесь и также клея ва нашим клей пістолетом. Можна приклеювати суперклеєм, а можна вже на двосторонній скотч посадити, то есть в зависимости от того, какие у вас материалы под рукой доходятся. І наскільки ми хочемо, щоб наша листівка довго слугувала. Так, так якщо на скотч, мабуть, може відірватися, а коли на клей, то це вже надовго, це ну, да, вже, то есть так, вот так я вот образно покаж нашим глядачам. Ось такий секрет у середині буде. Це перший нас слой. Выйдет. А, теперь нам понадобится вот такой вот. Как мы положим сверху еще один, один слой. Декор. Вот. Да, декор. Мы сами будем работать? Да, я сделала как бы есть вот у нас приспособление дырокол называется. То есть можно же в принципе вырезать фигурными ножничками, можно просто. Предбаты готовый купить. Можно, можно готовый купить, да. То есть мы сейчас будем дыроколить каким образом сюда мы вставляем нашу бумажечку вот тут мы видим у нас нарисован узор который у нас будет для майстрин, у а, все для мастерники которые уже ну, полностью понравилось скрапбукинги уже придбали. очень часто дети для детского творчества тоже покупают дарколы в принципе думаю, вот мы получаем такую вот красоту а не совсем все трошки и квиточки сразу же у нас заявляется ну все. в принципе у нас идет обрезать смотрит вот это у нас часть уходит остаются вот такие вот замечательные цветочки теперь мы нашу полосочку сюда же и накрываем То есть мы делаем такую объемную сложную композицию. То есть кажется, что очень легко и просто эту открыточку сделать, но если разобрать ее по запчастям, там очень много всяких интересных вещей. То есть, таким вот образом у нас сложится. здесь Найголовніше детали, то мы их використовуваем безліч. Да, чем больше деталей, тем более сложно, тем более дорогая наша открытка. Но также надо понимать, что главное не переборщить. Это не значит, что надо там взять много всяких вещей, наклеить это все и будет красиво. Нет, надо знать меру, соблюдать композицию. Другий шар у нас уже готовый. А теперь подберем как бы наши цветочные элементы. То есть вот у меня пучинки идут, такие вот листочки. Нагадаем, еще весна уже очень скоро вступите да. свои права и будет тепло, появятся квиточки. Вот такие вот у меня листочки. То есть листочки в, в всяких декор магазинах, магазинах для творчества можно приобрести. Можно, в принципе, вырезать из бумаги. То есть, если мы с детьми делаем, то мы можем из зеленой просто бумаги вырезать наши листочки. Подрезать вид штучных клетей, да, можно... дома. Да, да, да. То есть, сейчас мы приложим нашего петушка, где он будет располагаться, щоб ми розуміли, де у нас буде декор. Тобто наші ці кручки, вони десь приблизно під ним будуть. Вони майже сховані. Так, да, ми прячемо. Якби ми розклеювали листивку, то багато всего высигало. Да, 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 нашли бы. <зас> Многие вещи надо делать открытку, сделать зазыву, потом все залепил. Думаешь, кукраса залепил. Ну, это было надо было сделать. Не видно, да. Также мы приклеили наши тичиночки. Тычиночки я сейчас обережу немножко. В принципе, я говорю, можно использовать много разных материалов. Посмотреть дома можно какие-то пуговички, ленточки, то есть какие-то для детского творчества наборы иногда продаются очень интересные, которые можно использовать. Примеряем аппликацию. Да, я думаю, что мы его сейчас приклеим для того, чтобы нам было проще клеить все остальное, то есть прикладывать. То есть, что мы сейчас сделаем? Я, к сожалению, забыла дома спиненный скотч мой, поэтому я буду подручными способами. показывать, как можно сделать объем. То есть, у нас вот, если посмотреть, у нас тут объем, он такой приподнятый. Покажите нашим, нашим глядачам еще раз, что у нас есть объем. И наш пивник находится приклеенный не сразу. На таком объеме как бы идет. Находится. То есть это обычно делается с скотч, он достаточно толстый идет, либо же толстый картон. К сожалению, я ничего не взяла, поэтому буду пользоваться тем, что у меня есть под руками. Под руками у меня есть кусочки акварельной бумаги. То есть я вот таким вот образом ее сложила. И получится вот как бы, вот такая вот площадка. Так экономный вариант? Да, тоже можно как бы делать в домашних условиях, использовать. Включить фантазию и также я склеиваю. Мы просто склеиваем, пробуем такую основу. Склеїмо з усіх боків. Приклеюємо просто наші частини, те, що у нас підтримається. І приклеюємо к нашому піти з обратної сторони. Туди тобто, ми його приклеїмо. Тобто, на такій площадку у нас буде жити. Буде більше об'єму. Да. Така нескладна технологія. Яку може використати кожна майстриня Конечно. навіть з підручних матеріалів. Ось такому таким образом, вийшло кліма секретик. Теперь ми наше петушка. Попадемо гнязу. Ось так і трошечки виглядають квіточки, трошечки видно вот нашу травку. Так трошки сезаль у нас виглядає. Ну, Теперь мы можем вот под низ добавить наших декоративных элементов. Вот у меня есть вот такие вот замечательные цветочки. То есть есть цветочки. То есть мы сейчас как бы добавляем элементов. То есть усложняем нашу задачу. Убираем, она смотрится, что лучше. Тут какая весняная тематика пидите. То есть идея, что скоро рассвет, скоро весна, начало нового. То есть доброго чего-то сказочного очень люблю пасху но больше даже чем новый год потому что для меня это какая-то сказка а <laughs> действительно свято да. яке можно верить в дева да, хочется верить лучше в добро чтобы рассвет так, показываю дело. то есть вот я просто сейчас приклеиваю какие-то мелкие элементики то есть добавляю усложняю нашу плане работы. Трешка декор. Да. Главное с декором не переборщить, потому что очень часто многие начинающие скраб мастерицы не может запинить. Да, очень трудно. И получается, что у нас места не остается. Они говорят, ну как же, зачем нам пустое место? Мы должны все занять. Но пустое место нам дает акцент и должно быть дыхание как бы, нашей картинки. Ну, пока закончим с этим, теперь нам надо самое главное это сделать надпись. То есть надпись у меня сделана, я штампом сделала. Вот у меня специальный штамп, силиконовый, в специальном акриловом блоке. То есть, ну, в домашних условиях, если нету штампов, если нету блоков, то можно просто распечатать на принтере, вырезать, либо же напечатать, написать рукой, то есть написать рукой пожелание. Я думаю, что все отлично. вырезать из какой-то второй листивки. Да, Приклеити можно... На да. То есть, ну, как бы не бояться, пытаться экспериментировать. То есть, если с детками предложить им варианты, то есть какие-то. А для начала я просто возьму белую бумажечку. Попробую поставить на штамп. Так хорошенько так чернила. Выбираем вот эти колеры, необходимый. Зараз у нас все коричневый, да, У нас даже золотистый такой. Это был стильный этаж, поэтому такой немножко состаренный и заявляется сразу же на нас. Вот у меня есть, я поставила, посмотрела, что все в порядке. отрезана кусочка. Сейчас ставим что. Еще раз ставим. Так, все, все отлично. То есть меня удовлетворяет мой результат и снова будем застаривать. Да, теперь мы создадим, вот как бы так мы оставим, Даша согласись, чего-то тут не хватает, поэтому то есть мы сейчас наши края обработаем и сделаем вид, что эта такая бумага, она очень давно лежала, пожелтела, то есть что-то с ней случилось времени. То есть, вот таким вот образом у нас получается эффект старины. И справедливо стивка она иначе с тысячи Да, винтаж. Есть, таким вот образом. Немножко мы помнем ее тоже. Можно даже форму сделать какую-то Да, вот вырезать. у меня она как бы такая идет, как флажочек идет. Я думаю, что мы тоже сделаем флажочек. Трошки петрежа. Да. Вот вот. И снова же краи здесь старим. Да. То есть у нас все должно уже, если мы начинаем тонировать, то мы стараемся затонировать практически все, чтобы оно было в одной цветовой гамме. Подало. Вот, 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 вот. То есть детками можно протонировать, взять акварель, акварельку, развести водичкой и провести кисточкой очень тоненько просто по краям у -у -у. И, чтобы, вот, там, быть, будут такие да. разводы. То есть теперь мы прикладываем тоже нашу надпись, где она у нас должна быть. То есть вот, вот, так, вот ориентировочно то, вот, вот, точку ниже можно. Не закрити повністю півника. Зараз да, беремо наш клей пістолет. Маше клей. Та роздивимося ось цю листівку. Вона також створена у стилі вінтаж. так? Да. В неї також використані квіти. Тут фотокартка тих часів, але можна туди і свою, або тої людини, кому будемо дарувати. І використано також дуже багато різно, різних мотивів. Паперу, Материалу багато маємо, так, можна. секретів. І ще покажу глядачам зворотній бік. Він не менш цікавий, ніж перед. Тут у нас є і напис, так, і є різноманітний декор, і знову ж техніка зістарювання також у нас і, працює. Да, Нібито цю листівку знайшли десь у бабусиній шафі. Ну і також ось ця листівка, це який стиль ваша. Ось це. А, ну это какой то ну, может быть это американский стиль, но это просто смешанное, то есть какого-то стиля особого нету. Такое же очень богато выкорректировано у сего, и оно очень хорошо скомбиновано. Это, может быть, ознака хорошего вкуса у Ну вот на самом деле с чувством вкусом люди рождаются. Очень много людей, которые

Тоже немножко как составина. шеби стиль. Это знак как бы, дороговизна и старизна. То есть как бы это золото, то есть блеск, шик, но в то же время это такой более состаренный. И что, перейдем к нашей яичке. Нашей да, на самом деле она не закончена еще. Мы будем еще добавлять детали. Она продолжается близко трех хвилинок, хорошо. Сейчас Мы добавим вот такой вот замечательный цветочек. Тобто я просто його сюди приклею. Він також зроблений власноруч для тих, хто не вміє в'язати. Або вчиться, або використовують інші можна, матеріали. Можна так? купити, то тобто продаються такі в'язані цвіточки. Тобто вот вони додають окремого такого шарму і ефекту старини. Вони, да, більш складні ефекти, бы, деталі, тому що что... ты начинаешь рассматривать и начинаешь понимать, что все так просто, как казалось. Что открытка может быть не просто открыткой, это может быть коллекционной открыткой. Вот. Клеим обе скидку. Да, серединку обязательно. Так. И теперь мы можем это все приклеить на нашу основу. А ще ще раз покажіть нашим глядачам, щоб бачили блискітку. І ще у нас є варіант зробити такі ж серединки у квіточках. Так, да, так, да, так. Да. Можна ще доповнити. Так. Ось майже готовий вже. У нас є варіант приклеюємо тепер. Приклею. Час, не хочу, подпулююсь. Подпулююсь. Так, приклеюємо. Приклеювали? Так. Приклеювали. Да, угу. Приклеювала я на наш клей. Можна використовувати пістолет. А, ні, пістолет не вийде, тому що пістолет, такий клей, дає об'єм. Буде воно коряве, а нам треба, щоб воно було ровненько, легло, красиво. Ось так ми приклеїли. На жаль, часу вже зовсім не залишається, тож покажіть нашим глядачам ще раз. Яку листівку можна створити дуже швидко. Ну, за 20 хвилин ми майже все встигли. Ось так, такі два варіанти: один то, що Маша робила вдома, а другий який робили сьогодні у студії. Тож починаємо готуватися до свята ще є цілий тиждень. Маша, дякуємо за цікавий майстер-клас. Нашим глядачам я нагадую, що сьогодні у студії була майстриня Марія Гращенко з новими ідеями. Тож експериментуйте, готуйтеся до свята і обов'язково створюйте ось такі листівки, власноруч. На сьогодні все. Попереду ще цікавий сюжет, тож не перемикайте, а ми прощаємося. Нехай щастить!